Здравствуйте, мои хорошие! Сегодня я вам почитаю сказку «Как стать большим». Как ты думаешь, чему так удивляются часы и даже головой качают? Ну, конечно, мамы кошки нет дома, а котенок с голубым бантиком все раскидал, все разбросал. Пришла мама-кошка, вздохнула. Ах! Грустно покачала головой и тихо сказала. Какой ты у меня маленький. Совсем не умеешь играть один. Ну вот что, сиди смирно-смирно, а я пока за молоком схожу. Сиди смирно? А разве можно сидеть смирно, если ты обиделся на маму? Ну зачем она каждый день говорит «маленький»? Я совсем не маленький. Тут котенок надулся и точно большой мячик выпрыгнул в окошко. На улице котенку вначале очень понравилось. «Вот я какой!» – думал он. «Один хожу, точно большой, и играю!» Но едва он так подумал, как тут же услышал. «Фу, какой маленький!» «Конечно, трудно пережить такое. Фу!» Смахнув с ресниц слезинку, котенок решил. «Зайцы просто ошиблись!» Однако спустя минуту он услышал опять то же самое. «Уф, какой маленький!» И это сказали не болтливые зайцы, у которых уши похожи на варежки. Нет, это сказал мудрый бобер. Грустно стало котенку. А в это время мимо ехал медвежонок. «Уф, какой прекрасный одуванчик с голубыми глазками!» «Да», — кивнул котенок, — «может, я и прекрасный, только я хочу быть большим». «Большим?» – задумался медвежонок. Если влезть на большую сосну к самому солнышку, сразу все станут маленькими, а это значит, ты станешь большим». «Конечно!» – мяукнул котенок и полез на дерево. Но случилась странная вещь. Когда котенок сверху крикнул: «Эй, медвежонок, ну как, я уже большой?» Медвежонок ответил: «Нет, почему-то ты стал еще меньше». «Не может быть!» – не поверил котенок и хотел спросить солнышко, но солнышко улыбнулось и спряталось. Пошел дождь, и котенок увидел, из-под земли растут грибы. В красных шляпках, на желтых ножках они стоят, как солдаты на параде, а ветер и дождь поют в листьях точно торжественные трубы. Ах, как красиво! И тогда, подняв уши, котенок тоже вышел на тот парад под дождем. «Сейчас, — подумал он, — сейчас я обязательно вырасту!» А после дождя спросил елочку: «Скажи, пожалуйста, я здорово вырос!» «Ты?» – удивилась елочка и захихикала. «Ну как же мог ты стать больше, если шерсть на тебе от дождя свалялась? Ты теперь как маленький мокрый клубок!» Больше в лесу нечего было делать. И печальный котенок пришел домой. Нет, теперь он не мечтал стать взрослым. Он теперь совсем отчаялся. Но с неба ему улыбнулось солнышко. «Я знаю, ты хочешь стать большим, — сказала оно котенку. — Так делай то, что я покажу». И доброе солнышко показало, куда надо поставить разбросанные игрушки. Все котенок убрал, все расставил
и даже пушистым хвостиком подмел пол. Лишь одному не поверил. Неужели теперь он стал большим? Пришла мама-кошка и от удивления чуть не уронила бетон с молоком. Так в комнате чисто. Мама вздохнула. Ах! Но потом сказала: да ты у меня совсем большой! Подумай только, сам убрал все игрушки. Теперь ты понял, как стать большим? Надо убрать свои игрушки. Вот и все. Спокойной вам ночи. Сладких, волшебных-преволшебных снов. Увидимся завтра и почитаем новую сказку.